За уфимских инвалидов по зрению, которые могут лишиться работы, заступилась известная певица Диана Гурцкая. Она же отправила соответствующее обращение в прокуратуру России и Всероссийское общество слепых. Напомню, мы уже рассказывали о проблеме. Предприятия, где трудятся инвалиды, сейчас должны продать. В руководстве заявили, что это никак не повлияет на рабочих. Им найдут новые места. Даже дают гарантии, правда, на словах. Зрячих чиновников, которые в упор не видят проблем, создаваемых своими же распоряжениями, покажет мой коллега, журналист проекта «Честно говоря» Тимур Давлетов. Почему в дела уфимских инвалидов по зрению лезут московские чиновники? И зачем люди с ограниченными возможностями здоровья считают, что их пытаются ограничить с работы? Неужели все эти вопросы нельзя было решить мирным путем, без вмешательства прокуратуры и средств массовой информации? Сегодня у людей с ограниченными возможностями здоровья внеплановый выходной. Все они ждут московскую комиссию, которая обещала заявиться с самого утра. Но, как и подобает начальству, задержала всего-то на пару часов. Инвалиды в подвешенном состоянии уже начали волноваться, ведь с часу на час должна была решиться их судьба. Я полностью слепая, и если закроют завод, то мне больше некуда идти, я буду сидеть дома. Это мой единственный заработок. Обидно вообще, что такая ситуация происходит? Да, обидно. Потому что это единственный заработок, больше некуда идти. Итак, многочисленная комиссия прибыла. Делегаты с порога устроили показательный, в кавычках, разнос местному руководству общества слепых. Юрий Николаевич, подождите. Значит, вы руководитель наблюдательного совета. Вы сколько раз были здесь на участке? Я был здесь... За этот год? Сколько раз беседовали с людьми? Людей я здесь не нашел. Ну а дальше как по накатанной пожелания, обещания, что никто не останется без работы. Да и вообще делегаты были в недоумении, откуда появились слухи о продаже предприятия. Если это здание продается, одновременно должен быть договор купли-продажи и оформление нового здания, в котором будут предоставлены вам рабочие места. Понятно, да? Ни о каком сокращении, увольнении никаких вопросов не идет. А ведь не так давно местное руководство нашим журналистам заявило, что предприятие уйдет с молотка, так же, как и в Стерлитамаке. И что будет дальше с людьми, пока неизвестно. Пойду на пенсию, буду сидеть, у меня возраст пенсионный, поэтому за себя я вот так могла бы сказать. А другие? У других, конечно, вопрос серьезный. Никуда, им идти абсолютно некуда. Только дома сидеть. Благодаря усилиям неравнодушного адвоката Булата Сафина и публикации в социальных сетях проблем инвалидов в дело вмешалась прокуратура. Сейчас в надзорном ведомстве проводят проверку. Никаких документов об аварийности состояния этих зданий не было представлено направление, мы их не видим и по сей день. Мы не можем принимать и не должны были принимать такое решение. Самое печальное, что республиканским руководством выделялись и выделяются денежные средства для развития, в той или иной мере, для развития предприятий системы ВОС. И очень странно, что теперь мы продаем это. Будет уволено вот это количество инвалидов. Да, кажется, немного, но это последнее предприятие в городе Уфа, которое создано для инвалидов. Но москвичи продолжали бить в грудь, мол, своих не бросаем и на улице никто не останется. Даже дали гарантию, правда, на словах. А потом добавили, зачем все это событие нужно было вообще освещать. Вы, понимаю, кто-то вас проплатил, ребята? Нас никто не проплачивал. Нет, проплатили. Так или иначе, инвалиды по зрению в слова московской комиссии не верят. Уверены, им пускают пыль в глаза. По итогам сегодняшнего... По итогам собрания, конечно, Центральное правление выступило, что на них надеяться, конечно, можно. А вы верите в то, что вот они обещали на новое здание? Ну, это вопрос тяжелый. Тимур Давлетов, Эльвира Ахметова. Новости. Уфа.